Со связью провалились, с, провалились. с, артиллерийской, связью провалились. с артиллерийской, артиллерийской, с, с борьбой да. провалились. Помните, когда был такой момент, когда при гитаре фашисты стали сжигать книги на кострах? Конечно. Вот, отличный такой эпизод. Я никогда не думал, что я сам буду сжигать книги. У него кончились запчасти, поэтому она теперь только заднеприводная. Это позорище! У пропагандистів здали нерви. Російські пропагандисти все частіше втрачають контроль над своїми емоціями та зриваються в ефірах через невдачі російської армії. Так звані зет-експерти Тівашенка і Баранець, які ведуть програму на радіо Комсомольська Правда, щиро визнали, що керівництво Росії повністю провалилося у війні з Україною. Ладно. Начинаешь сначала, Миша, пальцы загибаю. С беспилотниками вначале провалились, а ты продолжишь. Да. Со связью провалились. Беспилотниками провалились. Со с беспилотниками провалились. С артиллерийской радиопроводной. С, с борьбой да. провалились. С амбудированием провалились. Да? Ой, ну, не рано? говори. <с Они <с да. вообще там да. как партизаны за свой счет одеваются. Угу. Да. С транспортом я бы сказал, что тоже провалились. Еще с войсковой разведкой провалились. Вибросили десант на подготовлену в Гастовілі площадку і пуза положили так званий сенатор тимчасово окупованої частини Запорізької області, російський неонациста, колишній директор Роскосмосу Дмитрій Рагозін дав інтерв'ю білоруському пропагандисту Григорію Азаріонку, в якому розповів, як спалював українські книжки у місцевих школах. Він стверджує, що спалював книги про Гітлера та український націоналізм у Запорізькій області. Вот был такой момент, когда при Гитлере фашисты стали сжигать книги на кострах. Конечно. Вот, отличный такой эпизод. Я никогда не думал, что я сам буду сжигать книги. А я их, когда приехал в Запорожскую область, значит, и когда прошелся по школам, по библиотекам, там такие книжки, я вам скажу, значит, Юность Гитлера. Там, да, Kampf, так это вообще просто, сказать, настольное. Э, да, да, настольное пособие. Да? Значит, э, история всего этого, сказать, украинского этого национализма в таких красивых картинках и прочее. Я прям сгреб в мешок эти книги, сам взял, значит, бензин и поджег это. Ну, не красил, конечно, с моей стороны, как значит, доктора наук, наверное, книжки сжигать. Но это не книги, это, это яд реально, да, для, для, для детей. Дмітр Раготін є фігурантом бази даних миротворець неодноразово виказував расистські ксенофобні вислови. Був співзасновником російської партії Родіна, яку звинувачувало ксенофобських у УРФ. Хоча Рогозін нібито, на словах засуджує нацистський режим, якого в Україні, звісно ж, немає, але вчиняє колись робили його прибічники. Саме зі спалення неогодних книжок почали свою справу нацисти 91 рік тому. А тим часом так звана спеціальна воєнна пірат. Це йде за планом. Жителям прикордоння у Білгородській області роздадуть вогнегасники, щоб вони самі могли гасити пожежі, які виникають через удари дронів. Про це заявив голова регіону В'ячеслав Гладков. Він пояснив, що пожежники не приїжджають до низки прикордонних населених пунктів, бо одразу можуть потрапити під атаки безпілотників. Тому найближчим часом мешканцям роздадуть вогнегасники. Добро друзі. продолжаем принять мир по обеспечению безопасности наших жителей. В последнее время главная угроза это в Саме з колостислава Фідарічева дві тисячі штук. Эти огнетушители раздадим по домам, потім населені пункту до котрої знаходяться в непосредственно бізості вдоль границы для оперативного принятия решения. Всем доброго дня, здоров'я, добра. Ім так хочеться бути у всьому кращими за Америку. Що тепер з'ясувалося? Що навіть голод у СРСР був не такий сильний, як у американців. Ось американські інженери і понаїхали в союз будувати заводи. Мы часто вспоминаем, сколько американских инженеров приехало в Советский Союз, а чего они приехали-то? В коммунистическую страну. Да потому что жрать в Америке нечего было. И потому что голод в Америке был такой, что этот голод был посильнее, так сказать, советского голода 32-33 годов. Вот они и приехали в Советский Союз, на советские золотые рубли. И никто, кстати, из политиков американских судилищ по этому поводу не устраивал. И по отношению к американским корпорациям, которые сюда заводы завозили. Коммунистам завозили заводы. Опасность от мировой революции Америку не беспокоила. В 1972-1974 год, когда пришла к нам Америка с инициативой разрядки, я подчеркиваю, с инициативой разрядки пришли Соединенные Штаты к Советскому Союзу а не наоборот. Они пришли тогда, когда кризис Соединенных Штатов был сильнее, чем кризис 30-х годов, чем Великая Депрессия. Конец 60-х, начало 70-х. Именно в это время они приходят к нам с предложением о мире. И я вас уверяю, в течение ближайшего года мы будем иметь разные вариации мирных предложений. Ну, котрої будуть називатися мірними. Так напевно пухли від голоду, що росіяни, які голодували, просто на коліна вставали, коли американці їм продовольство привозили. Тим часом російський автоваз через брак компонентів почав випускати задньопривідні Ніви, через що Соловйовано дуже підгоріло в одному місці. Може, наконець з'являться деньги, щоб у Ніви з'явився і передні пріву тоже. И она стала повнопривідною. Це позорище. Но мы все будем делать вид, что. Ты не в курсе этой истории. У него кончились запчасти, поэтому она теперь только заднеприводная. А -а -а. Ну, видно, в советское время, то, что наклепали, теперь кончилось. Я первый раз а услышал. Же... Поэтому я удивился. Да, того. да, это главная новость последних дней. Ты если задача вдуматься. А це дружина окупантів, які нещодавно вбили американського комуніста Расела Бентлі, Техаса, який воював за так звану ДНР. Так от, ті записала відеозвернення до Путіна і попросили не карати їх чоловіків за те, що вони зробили з Техасом. Радувалися, коли к нам прийшла Росія, що то наконець будемо жити з якимось то порядком, з якимось то законами. А виходить, що ми. Пришли к тому, что мы живем в еще большем беззаконии, и каждый, который имеет хоть какую-то здесь власть, творит все, что хочет. Обратиться к Владимиру Владимировичу Путину с тем, что у нас происходит беспредел. Был прилет. Во время прилета каким-то образом у нас очутился... На листе прилета американец. Разговаривал на английском языке, размахивал оружием. Наши ребята э, его задержали. Теперь по непонятным причинам их посадили. Посадили их 28 мая. Скажите, пожалуйста, почему из-за страны, которая с нами враждует, мы должны терять наших мужей. У нас есть двое несовершеннолетних детей. У нас папа один, который нас содержит. Я по состоянию здоровья работать не могу. Помогите нам вернуть мужа и отца домой. Ну, просто якась феєрична історія. Вбивці, до речі, довго не шукали, але після резонансу все ж таки заарештували. І ось тепер їхні жони просять їх просто відпустити. О, друзі, обов'язково напишіть ваш коментар, все, що ви про це думаєте, і чекайте на наступний випуск.